Папа. Папа, папа, Смотри. папа. Смотри. Что это у тебя, резинка, да? Да, резинка печалится. Ага. И это. Ну что ты, Яшкин, мой персонажик? Пойдем? Да. Мы сейчас поедем много куда, в интересных мест, а потом поедем, купим тебе новый костюм. Давай? Я хочу шоты. Хочу шапку. Шапку и шоты. Так, ну тогда надо куртку одевать, на улице прохладно. А куртка здесь костюма. У меня нету костюма. Я хочу Держи. костюм. Ой, спасибо. Давай, снимай с тремпеля. Все снимая. Снимай, одевай. Тебя работает. Тебя училась. Угу. Давай ты работает, мы знаем. Еще нет? Обдевай, обдевай, обдевай. А я не умею. И ты поможешь. Так, я туда помогу, и мы отправимся в путь. И ты очки хотела? Чего? Ты сердечки в очки. А где они? Они в доме. Ну, в следующий раз мы туда возьмем их, да? Забыли. А покажи, какие у тебя сейчас очки. Покажи. Они Тимона. А, это Тимины очки. Ну, в следующий раз. Ну, ты можешь пока их поносить, а в следующий раз мы будем брать уже. Будешь сама выбирать, хорошо? Все. Поехали. Поехали искать костюм. О, какой кролик, да? Это бублик. Бублик. Смотрите какой. Кто бублик? Умка. Маленький, да? Благодарю. Благодарю. Спасибо. Умка любит обои, провода. Это братика только что взяли, и он его ищет. Где? Куда он делся? Я один остался. Маленький, да, такой? О, кролик маленький. Ушки. Ушки, да? Что это? Кройк. Кролик. Беленький, пушистый. Почти зайчик, но кролик. И в ушке рябенький. А мама вся такая в точечку. А у него только ушки получились. Давай. Постой, потом. А, вот еще. Ага. Опа. Еще одного принесли. Вот они, видишь? Теперь их уже двое. Братик. Братик и сестричка, да? Ну да. Кролик. Кролик это не только ценный мех, но Ой. 2-3 килограмма вкусного диетического сала. Вы, Сала там немного. вы знаете это, да? Я да. Ну, все знают. Ну что ты, кролик, Соня, подходи. Не пойдем уже. Все, пойдем? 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 Пока. Кройки. Маленькие, да? А такие мягенькие. Настюша. Да, она самая. До свидания. Пойдем? Как ваши дела? Я их кушаю картошку. Мягенькие, да? Да. Ну все. Сейчас и мы костюм кролика возьмем, чтобы от них не отличаться. Да? Пойдем. Нету. Нету? Не, вот она. Зайчики. А ты у нас кошечка. Где зайчики? Зайчики, вон они. Вон он, видишь? Дедушка в красном сидит, беги. Ну что ты, котик мой? Вон они опять зайчики. Иди гладь. Ну, давай подойдем поближе. Мы решили еще раз погладить зайчика. Уж больно нам понравились. И ты
погладь. Мягенькие такие. Подойди сюда. И погладь. Давай. Гладьте вместе. О, какие зайчики. Тут пернатые облюбовали. Наверное, с детства их, да, выращиваете? Голубков. Мягкие. Тебе нравится? Она тебя не знает. А тебя знает? Да, это моя любимая. Видишь, у нее хохол. Это Её зовут Лана. один. Немного. Девочки. Вот так вот. И вот так вот. Белый, белый, как зовут твою? Белый ангелочек. У него болела лапка. Она была у него, видишь, там даже раненая у него. Правая лапка вся была запутана в веревке, в нитке. Сейчас она уже не хромает, я распутал ее. Да. Мгм. Две прямо. Мгм. А маленькая. Леся, тебе не страшно? Спасибо. свидания. До свидания. Леся, маши, до свидания. Дедушке маши. Все, до свидания. Пойдем. Все, мы едем. Едем на велосипеде. Едем. В костюме зайчика. Нет, я как кошечка. А, ой, кошечка, что-то я совсем запутался. Зайчики, кошечки. Поехали? Давай потолкнем. Давай. Едем на велосипеде. Едем. Сюда. Сюда. А листики будем собирать? А ну покажи. Будем листики собирать. Вставай, пойдем. А ну быстрее. Включи. Чего? Не понимаю. Догоняй. Устала, да? Поехали. Да. Едем, устала. Что там? Давай. Поехали. Тебя подтолкнуть? Страшно? Сильно? Поднимай голову выше. Поднимай голову. Тебе нравится? Все. Да, на картошку похоже. А здесь можно глазки сделать и будет рыбка. Да.